Всем привет! Мы сегодня с вами вяжем вот такой узор спицами. Очень простой и эффектный узор. Справится каждый начинающий. Можно использовать как для кофточек, так и, например, для шапок. Вот так выглядит лицевая сторона. Вот так он выглядит на изнаночной стороне. Ну а я вам желаю приятного просмотра. Петли для этого узора я уже набрала. Количество петель здесь кратное 6. Вот, и мы теперь вяжем первый ряд. Кромочную петлю я снимаю и вяжу первые 4 петли лицевыми петлями. Первая, вторая, третья и 4 лицевые петли. Теперь я вяжу 2 петли изнаночные. Это раппорт узора. Мы повторяем 4 петли лицевыми, 2 петли изнаночные, 4 лицевые, 2 изнаночные. Так вяжем до конца ряда. И в конце ряда я вяжу 4 лицевые петли. И кромочную я провязываю лицевой петлей. Ее можно провязать также и изнаночной. Теперь мы вяжем второй ряд. И все четные ряды мы провязываем изнаночными петлями. Кромочную петлю я провязывала лицевой, поэтому я ложу нить перед работой и снимаю кромочную петлю. Если вы провязываете изнаночной, то нить остается за работой. И теперь провязываю все петли изнаночными. Второй и все четные петли, все четные ряды мы провязываем изнаночными петлями. То есть лицевые петли мы тоже провязываем изнаночными. Довязываю до конца ряда. И кромочную я провязываю всегда лицевую. Как я уже говорила, ее можно провязать и изнаночной. Теперь мы вяжем третий ряд. Повторяем так же, как и первый. Кромочную я снимаю. И теперь провязываю опять же 4 лицевые. 2 изнаночные, 4 лицевые, 2 изнаночные. То есть у нас получается, мы изнаночные петли вяжем там, где у нас лицевые петли, так как мы их провязывали изнаночными. 4 лицевые, где лицевая полоска, мы видим. И теперь вот эти 2 петли изнаночными. И в конце ряда 4 лицевые. И последнюю я провязываю тоже лицевой. Вот так у нас выглядит. Четвертый ряд мы провязываем все петли изнаночные, как я уже говорила. И потом мы повторяем 5, 7 и 9 ряд. Мы также продолжаем вязать, как и первый ряд, как мы первый и третий провязали. То есть я сейчас поверну работу и вяжу четвертый ряд, все изнаночные.
Теперь мы вяжем 11 ряд. Мы практически вяжем то же самое, просто что вот эти полоски, они у нас смещаются. Вот, то есть мы вяжем 11 ряд, кромочную я снимаю. И теперь вот здесь посередине мы вывязываем вот эту вот полоску. Я вяжу одну лицевую и посередине здесь провязываю 2 изнаночные. И теперь мы повторяем 4 лицевые, 2 изнаночные. То есть у нас полоска получается теперь посередине. 4 лицевые, 2 изнаночные. И так повторяем дальше. 4 лицевые, 2 изнаночные до конца ряда. И в конце ряда провязываю одну лицевую и кромочную провязываю тоже лицевой. Вот так вот все выглядит. И теперь, как мы видим, у нас эти полоски будут вот здесь посередине находиться. Теперь выворачиваю работу и вяжу изнаночный ряд, все петли изнаночными. Кромочную снимаю и провязываю изнаночные петли, лицевые тоже провязываю изнаночными. Вот я провязала изнаночный ряд, теперь поворачиваю вязание и вяжу 13 ряд, можно сказать, все по рисунку, как мы вязали 11. Первую кромочную я снимаю, 1 лицевая, 2 изнаночные, 4 лицевые, 2 изнаночные, 4 лицевые, 2 изнаночные и так далее. Вяжем до конца ряда. И по такой схеме мы провязываем, это у нас 13 ряд, 15, 17 и 19 ряд. Вот так я уже провязала, вот так выглядит. И с 21 ряда мы повторяем узор с 1 ряда. Все изнаночные, как я уже говорила, ряды, они провязываются изнаночными петлями. И теперь мы вяжем 21 ряд, повторяем с 1 ряда. То есть я кромочную снимаю, провязываю 4 лицевые. И как мы видим, теперь посередине опять полоски я провязываю 2 изнаночные. У нас теперь полосочка будет вот здесь находиться посередине. И опять 4 лицевые провязываю, 2 изнаночные, 4 лицевые, 2 изнаночные и так далее. Вот так вот выглядит узор. Очень простой и интересный узор. Можно то же самое, например, связать полностью в полоску или же вот так в шахматном порядке, как вам больше нравится. Я вам желаю приятного просмотра. Подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии, ставьте лайки и до следующей встречи.